Как было много тех героев, чьи известны имена, навеки их взяла с собою, в край неведома война. Они сражались безответно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром до войны. Порой слышны на поле боя, через десятки мирных лет: «Прикрой меня, прикрою, Коля!» И вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не стает никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.